Друзья, всем снова привет! С вами компания Хай. Крылов Алексей! И сегодня наступает уже 17-й день. Почему я не выкладывал до сих пор видео? Потому что у меня немножко не хватает времени на это. Я устаю очень сильно, у меня сейчас очень много дел, которые не касаемо вообще моей работы. Вот, я сейчас сдаю экзамены, бегаю, потом занимаюсь э, своими там военкоматами и так далее и тому подобное. И на самом деле мне не хватает времени, я сильно устаю. Стоит психологически, поэтому я стараюсь то есть сейчас ну, меньше времени затрачивать на вообще бизнес, чем я занимаюсь, но тратить его очень важно и очень осторожно. А что я могу вам сегодня рассказать? Рассказать на самом деле я могу то, что заработок, пора говорить про заработки. Мне один из ребят написал, почему ты не говоришь, сколько ты зарабатываешь, пора об этом говорить. Было взято несколько заказов, несколько заказов это примерно на суммарно на 35 тысяч рублей. Примерно. Даже не примерно, а точно 15 тысяч, это уже будет у меня вот на этой неделе. Я, наверное, сейчас с долгами со всеми рассчитаюсь, какие у меня остались, и э, спущу трафик. Спущу трафик, запущу рекламы платные, Яндекс.Дерев, Google AdWords. Будем, надеюсь, ждать видео на этой неделе, поэтому все будет хорошо и все будет замечательно. Что было сделано за это время, пока я не выкладывал видео? Было сделано несколько крутых пабликов в Инстаграм, которые обогнали даже... Мой инстаграм, который я вел, гад из нее, он обогнал его на тысячу человек почти. Занимался сам, без всех, то есть сам все делал, контент набирал, людей собирал. Сейчас я набираю несколько огромных пабликов, таких как, например, ну, 25 тысяч хочу сделать, 50 тысяч. И создавать, продавать потом свой товар. Ну, или через арбитраж, или еще как-то. Пока у меня есть один для вас секрет, о котором я мало кому говорю, но скоро вы о нем узнаете. Когда мои паблики наберут хорошие обороты, в среднем это по тысячу, по полторы тысячи лайков на одном, то есть аккаунте, я буду лить просто хороший рекламный трафик. Я делаю это совершенно бесплатно, я все сам занимаюсь, поэтому, друзья, вы можете сделать то же самое, просто посмотреть, какие инстаграмы я веду, чем занимаюсь, посмотреть до этого видео, которое я говорил, что главное, что важно, что не важно. За что еще сегодня хочу затронуть тему? затронуть тему сотрудничества вообще, то есть как сотрудничать, что сотрудничать и как узнавать себя. Вот вчера у меня, например, пришел один заказ очень интересный на настройку Яндекс Директа и Google AdWords. Он пришел от рекомендаций. Я сделал людям рекламу, вот, подготовил ее для контекста, подготовил, и им понравилась моя работа, и они с радостью мне предложили, то есть посоветовали какому-то из своих, может быть, клиентов или друзей, и он позвонил и сказал, мне нужна, то есть, контекстная реклама. Я сегодня просчитаю чек и скажу, что сколько это ему будет обойдется. Вот, делаем сегодня еще один крутой сайт. Сегодня встречаюсь с сайтерами, будем лепить дизайн интерьеров, я думаю, пока что, мы еще не решили. Вот, будем тоже запускать. Это тоже хорошо и очень замечательно. Но вообще, на самом деле, у меня вот последнюю неделю вообще были мысли о том, опять же, что я делаю не так, и почему я сильно устаю. Потому что, когда у тебя на плечах очень много дела, и ты пытаешься все-все делать, ты не успеваешь, у тебя захлеб идет. И все от тебя что-то требуют, и ты чисто начинаешь проваливаться. И у меня несколько раз бывают такие провалы, но почитав хороших книг, послушав, пообщавшись с умными людьми, я, меня они снова опять вытянули, и я опять пополз вверх. Это очень хорошо, это замечательно. Поэтому, мой друг, помни всегда, что когда у тебя есть друзья или знакомые, которые готовы тебе помочь, общайся с ними, делись с ними своими результатами, рассказывая о них. Будем, я буду делиться теперь с доходами, наверное, каждую неделю. Или нет, лучше, наверное, каждый месяц я буду рассказывать, сколько мы заработали и промежутки. То есть, ну, по полмесяца, сколько было заработка. Чтобы вы видели, как это на самом деле все развивается. Когда я начну платные источники рекламы, Внедрять. я тоже вам расскажу какие-то источники, что я делал, как я сделал, где что изучал, где что посмотрел. Кстати, еще был на вебинаре Шикардос, он длился 3 часа по арбитражу, на самом деле очень хороший э, обучение было трехчасовое, никакой воды, все было четко, понятно, что надо делать, чтобы заработать. Поэтому я протестирую тоже его метод, хочу запуститься на авито, массово, то есть продажи на авито, не знаю пока как это отстроить правильно схему, но это будет, думаю, через месяц, через полтора, я уже точно запущу эту схему, она однозначно будет работать и приносить доход. Поэтому, мой друг, помни, что если ты чего-то хочешь достичь, делай, делай, делай. Падай, вставай и опять делай. Поэтому у тебя все получится, я верю в твой успех. С вами Крылов Алексей, компания Хай. Пока!